Реально охуенно, ну реально правда охуенно. Вот по парке горки, джакузи, ванны и фонтан с детьми. Открутил плафон, в поезде, насрал туда и прикрутил обратно. И там, когда зашли люди в поезд, там завоняло, и все начали думать, а что, чем воняет? А это он насрал в плафон и смеялся, и все смеялись. А я плакала, потому что это мой муж. Ну это серьезно? Рассказываю быстро. Сделал макароны, яичницу. Дочка у меня тоже кушает. Вот такой лайфхак я придумал. Снюсом подпер туалетную бумагу. Бутылочку держать не надо. Она кушает. Вот это Даня. И я кушаю. По-моему, все четко я придумал.